Этот день войдет в историю города Славянска. Сегодня Верховная Рада приняла закон Украины о присвоении городу Славянску статуса курорта государственного значения. Это всего лишь второй город в Украине, имеющий такой статус на основании закона. Это город Славянский, город Бердянск. Я уверена, сегодня праздник у нас у всех. Я благодарю всех членов рабочей группы, и все службы, которые занимались этой большой, кропотливой подготовительной работой. Я благодарна Левиту Анатолию Викторовичу за то, что он в 2004 году начал заниматься и не приостановил эту работу по оформлению документов на присвоение статуса города курорта государственного значения. Я благодарна всем жителям города Славянска, всем тем, кто верил в то, что мы действительно получим такой статус. Получение этого статуса означает, что выиграли все. Инвесторы, которые получат государственную гарантию того, что эта территория чистая и безопасна. Субъекты хозяйствования, потому что на нашей территории появятся новые оздоровительные объекты. А это рабочие места и поступления в бюджет. Жители города, потому что этот статус заставит всех нас работать на более еще высоком уровне. И качество услуг однозначно будет выше. Причем речь идет не только об услугах, непосредственно связанных с оздоровлением. В целом повысится качество жизни каждого жителя. Это и дороги, и связь, и качество воды, и другие вопросы жизнедеятельности города. Дорогие жители города Славянска, я от чистого сердца поздравляю вас с этим прекрасным днем. Желаю, чтобы наш город стал красивым уютным для нашей с вами жизни в нем. С праздником, дорогие мои!